Так, всем доброго времени суток. Пришел Nissan X-Trail со стуком в моторе. На холодный работает идеально, никаких посторонних шумов, ничего. Как прогревается, начинает стучать. Ошибок нету никаких. Вообще все четко. Едет машина прекрасно. Пробег 346 тысяч. Я перебирал этот мотор клиенту года 2,5 назад. Устранял жор масла. Сейчас он обратился с такой проблемой. Так, прошло ровно 6 минут. Пока все ровно, ничего не стучит. Приводной ремень снимал. Изменений никаких. Вот ровно на 11-й минуте мотор начал стучать плавно. Стучит в районе привода ГРМ. Ну, на этом пока все. Буду разбирать и смотреть, что там случилось. Я так подозреваю, что это виновата цепь привода ГРМ.